Сможет ли сибиряк одержать первую победу в чемпионате? Этот вопрос был одной из интриг противостояния новосибирского клуба с московскими армейцами. А если добавить к этому факт, что в российской истории сибиряк ЦСКА не обыгрывал, 2 поражения с одинаковым счетом 1-4 и 2 ничьих, то посмотреть в этой игре было на что. Все равно ЦСКА было фаворитом, больше очков. Знаменитая команда, больше. Мы только вышли в Суперлигу. Несмотря на то, что фаворитом матча считались именно гости, игра началась с атак хозяев. Уже на первой минуте Леандрини после передачи Юрия Фицака попал в перекладину ворот Олега Толстихина. Армейская команда на первых минутах много прессинговала, однако довести дело до опасных моментов гостям не удалось. Разве что Роман Гловацких заработал желтую карточку, прерывая опасный контрвыпад подопечных Владимира Владющенкова. А спустя 5 минут после начала игры Сергей Малышев, получив пас со своей половины поля от Николая Плахова, вывел хозяев вперед. После забитого мяча сибиряки не стали садиться в оборону, а продолжали гнуть свою линию. Леандрини и Бартоло выходили вдвоем против одного защитника, но первый сделал неточную передачу. Плахов и Бартоло поочередно выскакивали на рандеву с голкипером, но мяч в сетке ворот так и не оказался. Если в первом случае на высоте сыграл голкипер, то во втором бразилец не попал в пустые ворота. Несмотря на то, что армейцы действовали быстрее хозяев, дивидендов им это не приносило. За 6 минут до конца тайма на Леандрине в одной атаке свалили дважды, и ЦСКА заработал 5 общекомандных фолов. А уже спустя минуту Юрий Бутрин пробивал 10-метровый за фол на Сергея Малышеве, но ударил мимо. И тут сработало правило: не забиваешь ты, забивают тебе. Гости, практически весь первый тайм игравшие без ворот, за 2 минуты до конца сравняли счет. Отличился Николай Коневец. Второй тайм начался с атак ЦСКА, однако Николай Плахов остудил пыл гостей, на 30-й минуте выведя свою команду вперед. После этого армейцы имели несколько хороших моментов, но на высоте играл Алексей Фармин. Однако сравнять счет москвичи все же смогли. На 42-й минуте Решат Котляров подоспел первым на отскок и с лету отправил мяч в сетку ворот. Сибиряки на этот выпад гостей ответили голом Бартоло. Бразилец порвался по флангу, прострелил в центр, мяч заметался в штрафной, но Николай Плахов сумел пасовать направо Бартоло, который поразил пустые ворота. Сибиряки были как никогда близки к победе, но за 2 минуты до конца, когда уже гости выпустили 5-го полевого Сергея Сергеева, армейцы разыграли штрафной, и Сизини спас свою команду от поражения. 3-3. С таким счетом окончился матч. У нас задача такая: в каждой игре играть максимум своих возможностей. То есть, будь то ничья, будь то победа, конечно, охота выигрывать, но у нас просто задача найти свою игру, потому что команда, потому что собралась только в этом сезоне. В футболе действительно все сложно. Приди, проработай, вложи туда все, душу, работу, труд, и тогда ты, если делаешь правильно, может быть, через год-два, да, вот опыт, наверное, Тюмени, он показывает, да, 3 года прошло, что сейчас команда на каком месте, на первом, потому что 3 года они ждали. Не знаю, что с командой, я, в принципе, тоже недавно работаю в этой команде, хотя многие мне игроки знакомые, но всегда бывает, наверное, у каждого тренера свои требования. У меня сегодня другие требования, приходится перестраивать, другое сочетание искать. Ну и где-то, наверное, пока времени хватает. Свои следующие игры команда проведут 28 ноября в рамках Кубка России. На своей площадке ЦСКА примет Вестинару, а сибиряк Динамо Ямал.